Всем привет! Сегодня у нас 20 октября 2020 года. Я немножко бы хотел рассказать об измерителе скорости ветра с датчиком температуры и датчиком влажности, который я получил из Китая. Ссылочка на продавца будет в описании под роликом. Итак, давайте начинаем с размеров коробки, в которой я его получил. Длина у нее 38 сантиметров, ширина будет 25, ну и высота у нас получается 13 сантиметров. Значит, из чего он состоит? Ну, это прежде всего два таких основные узла. Это наружная часть, то, что у вас находится на улице, а вот это вот внутренняя часть, соответственно, с индикатором и совсем, ну, чем-то напоминающая смартфон. Даже вот по этим кнопкам, которые вот здесь, чем-то это все похоже. Ну вот, ну и давайте начнем мы вот с этого передатчика и датчика. Из чего он вообще у нас состоит? Здесь у нас идет указатель направления ветра. Кстати, он показывает. Потом дальше тут идут датчики влажности и температуры. Ну, а вот это, собственно, крыльчатка, это и есть датчик скорости ветра. Далее у нас здесь идет выход провода. Он заходит у нас в это гнездо. И тут еще один выход провода. Ну вот, и далее пошло соединение вот с этим вот передатчиком. Ну вот. Ну здесь, соответственно, у нас вставляется две батарейки типа АА. Ну, в данный момент у меня стоят аккумуляторы. Ну, это, конечно, не самый подходящий вариант, потому что на аккумуляторах напряжение немножко поменьше. Но я их туда вставил для того, чтобы попробовать. Ну вот. Также в комплекте у нас идет инструкция. Ну, инструкция у нас, соответственно, на английском языке. Но все-таки вот когда будете это дело собирать, то я очень сильно советую посмотреть вот ту часть, в которой вот показано, где какой провод, куда надо вставлять, потому что, ну, мало ли в разных версиях это может отличаться немножко. Ну вот, ну и для того, чтобы нам начать это дело собирать, нам нужно прежде всего вот из этого корпуса вытащить сам передатчик. Ну вот, придерживая вот этот вот корпус, нужно будет потянуть вот за эту часть. Усилие примерно составит, ну, 3, может 4 килограмма. Ну, соответственно, дальше батарейки поставите, потом вставите датчик, провод датчика в гнездо ветер. В моей версии, в вашей версии это может, кстати, по-другому быть. Ну вот, ну и давайте самая последняя часть. Это ножка. Это вот такая вот у нас ножка, на которую, собственно, и будет устанавливаться вся эта конструкция. Эту вот ножку мы можем вот как-то вот так поставить,
как-то так поставить, а можем и поставить ее вот так, как у нас будут позволять условия, ну и кому как нравится, как говорится. Ну, да, еще раз я скажу это самое про длину вот этой вот части. Она составляет у нас где-то, ну, сейчас она немножко выдвинута, она вообще где-то, ну, 32 сантиметра будет. Ну, ножка у нас, соответственно, где-то, ну да, 15,5 сантиметров. Но самое интересное, вот эта вот коробка внутренняя, в которой все упаковано, вообще из такого материала, блин, сделано, что немного мне отдаленно напоминает, ну, вот эта вся вот коробочка, как будто коробка из-под куриных яиц. Ну ладно, это не самое главное. Давайте сейчас мы с вами перейдем к внутренней части, что у нас здесь показывает дисплей. Значит, ну, наверху, соответственно, идет время, дата. Ну вот, потом дальше идет температура внутри, потом влажность внутри, соответственно, дальше идет наружу температура и влажность. Ну и также он показывает у нас скорость ветра. Кстати, скорость ветра можно настроить как и в метрах в секунду, как и в километрах в час, как там еще есть мили в час. Тут 4 единицы измерения вообще идут. Но самое главное, он показывает направление ветра. Ну, здесь у нас идут вообще кнопочки для настроек. Но я еще, честно говоря, в них до конца во всех не разобрался, во всех возможностях, что здесь вообще можно сделать. Поэтому не буду рассказывать больше. Ну и, соответственно, внизу вот здесь вот у нас вставляются две мизинчиковые батарейки. Дальность действия от внешней части измерителя скорости до внутренней части, ну, как описывает продавец, составляет приблизительно 100 метров. Ну, я так вот попробовал вот немножко поэкспериментировать вообще с этим так называемым анимометром. Ну и что хочу сказать, что вот когда начинаешь эту крыльчатку крутить, то данные о скорости ветра, они вообще не сразу поступают, а через какое-то время, ну скажем, секунд 5, 6, 7. Вот поэтому, ну, для ветрогенератора я вообще не считаю, что это вот самый такой идеальный и подходящий вариант. Но, в принципе, я ее брал для того, чтобы немножко разобраться, какой ветер бывает у меня и прочее. Ну и какая вообще погода, какая влажность. Ну, посмотрим, в общем, как я ему найду применение. Ну, на этом все. Прощаюсь, пока.